Это когда уже начался Майдан, она такая вся сумбурная, потому что у меня сын туда поехал, я сильно за него переживала. И вообще переживала за, ну, за то, что произошло, я очень сильно боялась. Я чувствовала, что буду жертвой, очень сильно боялась. И вот это вот у меня эмоции выплеснулись такие. Но ну, я ее написала, а потом уже, смотрю, вот этого ангела не было. Я ну, тоже хотела, чтобы этих всех людей кто-то защитил. Я потом на, написала сверху вот этого вот ангела. Написала эту картину. Ну, со слезами вообще, в принципе, эти все работы у меня со слезами. Вот. И здесь я написала вот флаг, которым закрывали тела тогда людей, да. Каска пробитая, и вот абрикоса я насыпет в свой цвет на это все. А эти картины здесь, они уже давно. Это у нас такая идея возникла выставку организовать, это еще год назад, на прошлое на годовщину Майдана. Вот. Но э, я тогда занялась волонтерской деятельностью, просто не было времени этим заниматься. Постоянно вот эти посылки, отправления, вот собирание денег, все вот такое. Вот. И э, поэтому отложилось аж на целый год. И сейчас уже как бы, волонтерская деятельность затухает, потому что у людей денег нет. Вот. Ну, я стараюсь по возможности. Вот у меня картина продалась в Техасе. Я все деньги на, на ребята. Конечно, хотелось бы, чтобы эти картины пошли вместе все, чтобы их не, не раздробливать, потому что они складываются в одну такую одну большую картину Майдана. И вот это мои впечатления о Майдане.